Василий Шишко совместно с Александром Кульчицким представляют Д. Дион Бутон. Пожалуй, это единственный производитель, который в начале 20 века изготовлял одновременно паровые, бензиновые и электрические автомобили. И если бензиновые автомобили этой компании хорошо изучены, то в мире не существует до сих пор исследования по паровым автомобилям Д. Дион Бутон, и это одна из первых попыток систематизировать имеющиеся на сегодня знания и исправить допущенные ранее ошибки. Граф Жюль Филипп Феликс Альбер де Дион Ван Дон де Мальфанс родился в 1856 году. Уточняю, граф. У них был наследственный титул маркиз, но он давался на одно лицо. Пока отец был жив, он был маркиз. Сын был на ступеньку ниже, граф. Когда отец умирал, сын становился маркизом. Поэтому в начале нашей истории главный герой – граф. Подлец, картежник, дуэлянт и просто сволочь! Именно такую характеристику давали графу матери молодых француженок, и они были правы, это был настоящий мажор своего времени. Если бульварная пресса писала о каком-либо скандале, то можно было даже не сомневаться, там был замешан граф де Дион. Но писать надо было очень осторожно, потому что в дуэльном справочнике 1880-1889 годов описано как минимум 7 дуэлей с его участием, и большинство из них с редакторами газет. И надо заметить, что в большинстве из этих дуэлей граф победил. Например, в 1886 году он дрался аж 2 дня подряд, 12 октября с редактором газеты «Эхо де Пари», а 13 октября с редактором газеты «Ля Франсе», которые написали что-то не так, по его мнению, о будущей его женитьбе. К счастью, дрались они на шпагах, или до легкого ранения, или до обозначения смертельного удара, то есть без членовредительства. В Википедии написано также, что граф ударил президента Франции по голове тростью. Я проверил этот факт. Это неправда, там был другой человек, так что хоть в чем-то граф не виноват. А почему он такой злой был? А потому что у него автомобиля не было, а мятежная душа уже хотела этот автомобиль. Вы скажете, тогда вообще автомобилей не было. Слова автомобиль еще не было, а сами автомобили уже были. Вот папа Леон Амбале на своем амнибусе приезжал в Париж в 1873 году, когда де Диону было 19 лет, и этот амнибус можно было купить. И хотя в этот амнибус можно было погрузить очень много женщин с низкой социальной ответственностью, которых любил катать граф, но весил этот амнибус свыше 4 тонн, скорость была около 30 км в час, в общем, не динамично. И вообще, ездить на автобусе в Булонский лес было не камильфо. Однажды, в декабре 1881 года, графа пригласили на бал, где должны были танцевать старинный танец котильон. По правилам кавалер выбирает из 2 девушек одну танцевать, а второй дарит подарок, чтобы ей не обидно было. И вот этот самый подарок пошел наш граф покупать в дорогой магазин Жиро. И купил он там модель парового двигателя со стеклянным цилиндром, где видно, как перемещается поршень. И приходит он на танцы и говорит: «Тебя, Иветта, выбираю танцевать, а тебе, Жоржетта, чтобы не обидно было, паровой двигатель». То-то эта Жоржетта бы обрадовалась. Но на самом деле, конечно, нет. Он увидел путь к исполнению своей мечты о компактном транспортном средстве. Через полчаса после покупки граф уже стучался в мастерскую Жоржа Бутона и Шарля Трепарду, изготовителей этой модели. Именно с Бутоном и состоялся знаменитый разговор. «Сколько вы зарабатываете?» – спросил граф. «Дела наши идут неважно, мы зарабатываем примерно 7-8 франков в неделю», – ответил Бутон. «Я предлагаю вам 10 франков в неделю, и вы будете работать на меня». Жорж Тради Бутон был квалифицированным механиком и мог изготовить все, что угодно. Напарник Бутона и по совместительству муж его сестры Шарль Арманд
Трепарду, кроме этого, был еще и инженером, умел делать всякие расчеты и проекты. Он также мечтал построить паровой автомобиль. Граф де Дион рассказал им о своем видении парового автомобиля, на что Жорж Бутон возразил, что пока не существует компактного и мощного парового котла для этого, но у Шарля Трепарду есть идеи на этот счет. И если какой-то блогер расскажет вам, что в следующий год они искали помещение для своего производства, то это неправда. Весь следующий год они изобретали, строили опытные образцы этих самых котлов, экспериментировали и улучшали их. И 1 мая 1883 года запатентовали свой водотрубный котел, а затем построили свой первый автомобиль. Большинство историков утверждают, что это случилось в 1883 году. Но в начале прошлого века вышла серия открыток, посвященная истории фирмы де Дион Бутон, которая утверждает, что автомобиль номер 1 выглядел вот так. Обратите внимание, немного другой котел отличается, по крайней мере, заклепками. А автомобиль номер 2 выглядел вот так, как раз фото, показанное ранее. Но обратите внимание, он построен в 1982 году, автомобиль номер 1 в 1983 году. Можно ли этому верить? А так как наш проект научный, то верить мы будем историческим источникам. Французский журнал «Природа» в августе 1884 года опубликовал статью, где рассказывал, что господа де Дион, Бутон и Трепарду уже несколько недель испытывают свой паровой автомобиль, который весил 470 килограмм, использовал в качестве топлива кокс и мог разгоняться до 40 километров в час. И также приводится изображение котла, который уже несколько отличается от патента. У этого автомобиля было 2 паровых двигателя под полом, которые через ременную передачу приводили передние колеса, задние колеса были поворотными, а парогенератор выдавал целых 3 лошадиных силы. И в том же августе 1984 года газета «Спортивный велосипед» помещает также статью про этот замечательный автомобиль, причем статья не перепечатка, а написана самостоятельно. Она отличается некоторыми деталями, другая картинка, вес, например, уже не 470, а 500 килограмм, но в целом мы понимаем, что это одно и то же, к тому же изображен точно такой же котел. И мы прекрасно понимаем, что это был экспериментальный автомобиль, что они туда устанавливали разные котлы, и такой, а маркиз де Дион в 1936 году вспоминал, что жидкое топливо выплеснулось, и этот автомобиль сгорел. То есть они еще устанавливали туда котел на жидком топливе. Это как минимум 3 разных котла. И хочется поблагодарить исследователя Александра Домина, который нашел ранее неизвестную фотографию, где позируют Альбер де Дион и Шарль Трепарду. И как это ни удивительно, до наших дней сохранился автомобиль номер 2 1885 года. Мы видим, что он побольше. Вокруг котла спереди и с боков поставили U-образную коробку с коксом. Паровой двигатель находится под рамой. Передние колеса приводятся уже с помощью цепей, а задняя ось полностью поворотная. Известно, что на этом автомобиле пытались использовать автоматическую подачу угля. Автомобиль весил 1 тонну. Паросиловая установка в целых 3 лошадиных силы позволяла разгоняться до скорости 30 км в час. При этом расходовала 13 кг кокса на 1 час движения, а запас угля составлял 6 часов, а запас воды 1,5 часа движения. Автомобиль номер 3. У этого автомобиля заменили котел, вы видите, нету трубы вверх. Крышка котла посередине снималась. Туда на ходу даже можно было совочком засыпать уголек.
а дым уходил вниз и под машину. А как же дым пойдет вниз? А пар, выходящий из двигателя, направляли в эту выхлопную трубу, чтобы он создавал тягу и тянул дым из котла. Технические данные этой машины неизвестны, но так как она показывалась на ретроспективной выставке 1907 года, то на ней написали дату 1885, и мы верим этой дате. Зато журнал «Природа» в ноябре 1985 года опубликовал статью об вот этом интересном автомобиле, получается номер 4. Здесь котел расположен сзади, обслуживаются отдельным человеком, соответственно, ведущие колеса тоже задние, передняя ось поворотная. Журналист писал, что эта красивая машина с кузовом фаэтон уже соответствует классу люкс. Автомобиль весом 1800 кг мог разгоняться до 30 км в час и потреблял от 1 до 1,5 кг кокса на 1 км. Вы помните, что французское слово «шофер» означает «кочегар», трипарду тут сзади «шофер», а водителя тогда называли «кондуктор». Граф де Дион здесь кондуктор. И на этот автомобиль нашелся покупатель, некий Альбер Менье. Это один из первых случаев продажи автомобиля в мире. В следующем 1886 году они построили мощный автомобиль. Видите, здесь 2 трубы идет вверх, то есть мощность парогенератора заметно выше, но, к сожалению, пока никаких сведений про этот автомобиль не найдено. В следующей части этой истории вы узнаете про большие и компактные автомобили де Дион, Бутон и Трипарду, про первую гонку с самим собой и первую гонку во Франции с 2 участниками 1890 года. А также, что хотел купить российский принц Ольденбургский. Если вы хотите поддержать этот проект, то, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь и обязательно напишите комментарий.